Ты какого хера творишь, алкота? Макима попросила меня хорошенько вас надрессировать. А нафига нам тогда шею ломать, мудила? Признаться, людей мне учить уже доводилось. Но вот таких полудемонов, как вы, еще никогда. И знаете что? Мой проспиртованный мозг посетила охрененно гениальная мысль. Я же сильнейший, мать его, охотник на демонов. Поэтому, ребятишки, я буду на вас охотиться до тех пор, пока вы не сумеете меня победить.